наша оборонка демонстрирует здесь очень хорошие и темпы, и качество работы. Конечно, если сравнивать современное натовское вооружение и вооружение последнего периода советского времени, там в чем-то оно и уступает. Кстати говоря, не всегда. Вот. А если брать наши новейшие вооружения, то они явно всех превосходят. Это очевидный факт. Я имею в виду... Сегодня у нас практически полностью, на 95% обновлены стратегические ядерные силы, а их морская составляющая почти на 100%. Это хороший, надежный тыл для нашей стратегической безопасности. Тыл и в прямом смысле, и в переносном. Таких же результатов будем добиваться и по оснащению армии и флота всей линейкой обычных вооружений, включая перспективные образцы нового поколения. И мы эти планы вместе, обязательно вместе с вами реализуем. Это означает то, что наши предприятия, конструкторские бюро будут гарантированно обеспечены заказами на годы вперед. Поскольку первый удар, как натовцы везде всегда везде прописывали, они нанесут по Калининграду, у нас сразу возникнет ситуация, при которой мы применяем ракеты. Причем ракеты применяем по главному противнику. В этом смысле я с тобой... противник вам кто сейчас будет? Как кто? У нас от Калининграда Берлин отлично сносится. Главный противник у нас, как известно, за океаном, да? А тем более в Берлине делать больше нечего, закрыли главный универмаг, какой-то у них был. А я там не был никогда. Я вот там напишу. Развалинами Рейхстага удовлетворен. Вот у меня такой подход. Я там уже это писал. Я в курсе. начала спецоперации значительно увеличились поставки войска беспилотников разных типов и артиллерийских боеприпасов. Посредством индивидуальной бронезащиты, я вот только что говорил об этом, увеличение произошло в 10 раз, по автомобильной технике в 5 раз.
по автомобильной в 7, а вот по танкам в 5. По танкам в 5 раз. Это приличный показатель. По БМП и бронетранспортерам более чем в 3,5 раза. Все в разы.